У 2014 році всіх глядачів телеканалу БРИС сьогодні ми відверто говоримо з вами про те, що було, що є, і що буде. Тільки не подумайте, що їсть, точніше, гостя нашої програми якось пов'язана з ворожінням. Це заступник генерального директора Українського культурно-інформаційного центру Людмила Богатирьова. І говоримо ми з нею про те, як добре знайомий кожному Севастопольцю провідний заклад культури проводив 2013 рік, зустрів новий і чим порадує нас найближчим часом. Вітаю вас, Людмила Віталієвна. Пропоную розпочати з основних підсумків року минулого, який він був для ОКІЦУ? Добрый день, дорогие друзья. Добрый день, уважаемые севастопольцы. Мы хотим поздравить всех с наступившим Новым годом и Рождеством Христовым. Прошедший 2013 год для нашего центра, безусловно, был плодотворным и э, принес в нашему центру новые свершения, новые постановки. Мы продолжили наши уже в свете созда сложившейся традиции, мы продолжили наши традиционные праздники. Безусловно, все севастопольцы смогли отметить, что наш центр стал краше не только внутри, но и снаружи. Благодаря фонду Павла Лебедева наша площадка перед нашим центром обновилась детским городском, который пользуется огромной популярностью не только жителей Гагаринского района, но и всего города. Появилось дополнительное освещение на наших площадках. Наши, наши площади стали, стали зеленее. Безусловно, общая атмосфера, окружающая наш центр, дает нашим творческим силам дополнительный потенциал. Прошлый год мы продолжили традиции проведения таких замечательных праздников, как отдыхаем всей семьей это была веселая масленица. Праздники, которые были посвящены Дню Победы. Это традиционно, уже ставший традиционным фестиваль ради жизни на Земле. К дню города наш центр э, порадовал всех севастопольцев и э, гостей нашего города тем, что фасад нашего центра был украшен фотографиями улыбающихся детских лиц, э, которые дарили радость на протяжении всего месяца не только э, тем, кто приходил на наши мероприятия, но приходили специально посмотреть эту фотовыставку, потому что это действительно ноу-хау у нас такой фасад нашего центра. Э, к праздникам украшают э, лица Ветеранов Дню Победы, портреты ветеранов Дню Победы и лица улыбающихся детей в Дню города. Наш город, город улыбается, а значит, что хорошее настроение обеспечено в нашем центре всем его посетителям. Безусловно, традиционно прошел на высоком уровне прошел День рыбака. Это, пожалуй, одно из тех мероприятий, которые мы возобновили уже третий год, он проходит на нашей площади и пользуется особой популярностью среди жителей не только Гагаринского района, всего города, но и рыбаков, которые занимаются промыслом. Это, скажем так, наш профессиональный праздник Гагаринского района, который мы с удовольствием отмечаем и возрождаем. Ну, те мероприятия, которые прошли в нашем годовом плане, я думаю, что хорошо освещены на нашем сайте вы сможете ознакомиться с анонсами наших мероприятий там. Ну а кроме всего прочего, безусловно, уже в августе месяце наш центр начал подготовку к новогодним праздникам, понимая, что Новый год – это волшебный праздник, и мы должны подарить всем, не только взрослым, но и детям волшебство, волшебство сказки и Нового года. Ну, новый 2014 рік вы встретили новыми святковыми выставами и развлекательными программами. Сказочные наши представления начались 23 числа, безусловно, после Дня Святого Николая, традиционно, который у нас проходит. Новогоднюю елку на нашей площади мы открыли уже в третий раз. Мы открыли 20. 1 числа это были народные массовые гуляния. Мы традиционно подготовили концертную программу, выступали наши творческие коллективы, Дед Мороз, Снегурочка, сказочные персонажи. Ведущие творческие коллективы нашего центра подарили всем хорошее настроение, песни, танцы. Безусловно, финальной точкой в нашем празднике стал праздничный фейерверк, без которого не обходится ни одно открытие нашей елки. Ну и наша елка, которая на площади перед нашим центром зажгла свои огни, она есть сегодня радует всех жителей своей красотой, позитивным настроением, которое Если кто-то не видел, вы запрошуете всех Безусловно. прийти и подивитесь. Безусловно. Старый Новый год тоже можно будет встретить под нашей елкой. Наша елка сверкает огнями для всех, поэтому приглашаем всех на нашу площадь. Ну и далее про выставку. Хотелось бы начать сначала с той сказки, которая была в прошлом году. Ее подготовили наши творческие коллективы. Называлась она как-то «Раз под Новый год». И участие в ней приняли все творческие коллективы нашего центра. Это была музыкальная сказка о том, как Иван Удалец чудо искал. И оказалось, что новогодним чудом для всех стал Дед Мороз с Негурочкой и э, праздничная новогодняя елка. Очень понравилась зрителям в прошлом году эта сказка. Мы решили в этом году не отказывать себе в удовольствии и нашим зрителям. Мы ее также поставили в план наших праздничных сказочных представлений. Ну а с сентября месяца прошлого года мы начали готовить новую сказку. Долго думали о том, что это будет за сказка, и решили, что, наверное, подарить себе маленький цветочек среди зимы было бы оправдано. Наша сказка «Маленький цветочек», ну, безусловно, по ее сюжету добро побеждает зло. Замечательная декорация, изготовленная нашими художниками, нашими декораторами. Прекрасные костюмы, которые были. Больше всего хотелось бы отметить, что в этой сказке принимают участие только наши творческие коллективы. То есть это художественная самодеятельность, артистов там нет. Но сказка получилась замечательная, волшебная, драматическая добрая. И все жители, все посетители, кто был на наших сказках, отмечают, что эта сказка стала хорошим подарком не только для детей, но и для взрослых. Они имели возможность окунуться в детство, в мир сказки, добра, тепла и света. Еще одна выстава была. И еще одна, да, еще одно представление было, которое было новогодние утренники. Это была наша замечательная простоквашина, которую смогли посетить школьники младших классов и более младшие дети проходило это все в нашем малом зале на третьем этаже под нашей великолепной уникальной люстрой Простоквашина, где и Матроскин, и дядя Федор, и почтальон Печкин, и Дед Мороз со Снегурочкой проводили конкурсы, игры. Тельки добро, дружба, то святковый настрой. Да, и хотелось бы отметить, что вот еще Новый год чем м, отличает наш центр. Наш центр очень большой, и нам хотелось, чтобы каждый этаж встречающих наших гостей, пришедших на наши праздники, был украшен. Поэтому волшебство начинается от новогодней елки на площади, продолжается в нашем холле, где их встречает Дед Мороз с оленями под настоящими живыми елками. В, на втором этаже у нас наряжена замечательная красивая елка, под которой вводят хороводы участники мероприятия в Большом зрительном зале. Фойе третьего этажа тоже украшена новогодней елкой. То есть у нас елочная феерия по всему нашему дворцу. Хорошее настроение во всех его уголочках хотя бы на экскурсию, хотя бы посмотреть. Для этого стоит того. Я надеюсь, что всем понравится. Ну, не забули вы у дней про детей военнослужащих всех военных сил Украины. Ну, хотелось бы отметить, что действительно наши добрые отношения с вооруженными силами Украины, в частности с военно-морским флотом Украины, уже на протяжении достаточно долгого времени мы сотрудничаем и творческие коллективы нашего центра принимают участие в всех мероприятиях флотских и коллективы флотские принимают участие в наших мероприятиях, которые мы проводим. Канун Рождества было принято решение сделать такой новогодний подарок. Новогодний подарок детям чьи родителям родители служат в вооруженных силах Украины, на флоте. Также дети из социально незащищенных семей, малообеспеченных, детей инвалидов, детей, чьи родители работают в отрасли культуры, потому что, безусловно, работникам культуры тоже достаточно сложно, скажем так, создавать праздник для своих детей, потому что они постоянно заняты. Вот такой новогодний подарок мы подарили всем детям. 6 января. И э, два спектакля, которые у нас прошли на 10 и на 12 часов, две с половиной тысячи детишек и их родители смогли окунуться в мир сказки «Аленького цветочка» и получить этот подарок, вот такую новогоднюю сказку. Ну, казкову атмосферу занурилась и наша изнимальная группа, и я пропоную нам подавиться, как это было. Новорічні свята найулюбленіші для дітей та дорослих. Адже саме у цей час відбуваються справжні дива та здійснюються мрії. А невід'ємною частиною свята є ялинка та казкові герої. «На я попав в цей зал. Компас правильно, як указав. Та його, друзі, а була не простає. Народився я так, що їдва не розстає. Дід Мороз, я настоящий, є за рясной нему чаще, разом з молодшою дід Мороз та Снігуренька запалили яскраві святкові вогники на ялиночці. Все вместе, дружно! решили провести такую благотворительную акцию в канун Рождества Христова для всех детей, для всех наших друзей, которые работали в 2013 году, которые помогали, организовали наши народные гуляния, наши театрализованные праздники, фестивали искусств, фестивали народного творчества, фестивали декоративно-прикладного искусства. Поэтому как бы эта акция, что мы называем благотворительной, она бы абсолютно бесплатно организована силами, творческими силами культурно-информационного центра Министерства культуры Украины. Здесь сегодня дети и МЧС, и МВД, и образование, военно-морских сил Украины, работников культуры и искусства. Безусловно, мы охватили также и детей из малообеспеченных семей, детей инвалидов. Но это все те, как я называю, это дети, все наши друзья, все наши постоянные посетители наших массовых народных гуляний. И сегодня мы им дарим нашу премьерную сказку «Аленький цветочек», которая точно так же сделана творческими силами мінашого центра на святі і дід Мороз із Снігуренької і інші казкові герої станочками та хороводами навколо ялинки створили справжній новорічний настрій для малечі. Після розваг на кращій сцені Севастополя була представлена вистава Аленький цвіточок. Пошлів жил не тужили дочерей своїх растів і нарожесті дочки для нього». По закінченні свята кожна дитина отримала солодкий новорічний подарунок, підготовлений для них Дідом Морозом та Снігуренькою. Щасливе дитинство починається з уваги дорослих до дітей. Сподіваємось, новорічні свята, влаштовані дорослими, відгукнуться в серцях дітей добром та любов'ю. Ну а як надалі в цьому році плануєте підтримувати дружні стосунки з нашими військовими? Мы, в общем-то, наши взаимоотношения не прекращаем ни на одну минуту, потому что в партнерах на нашем сайте у нас также есть телерадиокомпания «Брисы на морские силы вооруженных сил Украины». Я знаю, что мы являемся вашими информационными партнерами также. И это очень приятно, потому что все наши мероприятия хорошо освещаются на телевидении. Но самое главное, что мероприятия, которые проводит наш центр, активно принимают участие и представители вооруженных сил Украины. हैने творческие коллективы музыкального центра ВМС Украины принимают участие в наших тоже в открытии елки, в наших рождественских гуляниях, в наших масленицах. Проводятся тематические журналы, проводятся беседы для военнослужащих в нашем центре и мероприятия на различные темы, на актуальные темы, темы, которые нам сейчас близки. И вот совсем скоро у нас к Дню соборности Украины будут проведены лекции бесед, также наши мероприятия пройдут для горожан. Кроме этого, у нас еще, ну, безусловно, я могу сказать, что Дню Святого Валентина э, мы проведем наше мероприятие, на которое мы тоже пригласим представителей вооруженных сил Украины. Далее уже праздник, который профессиональный, Дню Защитников Отечества. Наши творческие коллективы выступят в частях вооруженных сил Украины, военно-морского флота. Э, будет проведены у нас в нашем центре мероприятия. Ну и, скажем, из тех массовых мероприятий и гуляний, которые у нас будут на котором мы приглашаем всех с огромным удовольствием. Это будет наша замечательная масленица, которую мы проводим на площади перед нашим центром. Ну и дальнейшие мероприятия это 200-летия Тараса Григорьевича Шевченко и наши традиционные фестивали, которые посвящены уже дальнейшим датам. То то дружба трева, и треваты мы надали. У нас очень большие планы. Надеемся, что э, все новые инициативы, которые будут предложены, нам мы с удовольствием воплотим в жизни рассмотрим и готовы к сотрудничеству всегда. Ну, повернемся до продолжения зумовых свят и знаменных подий. Э, мне бы очень хотелось сказать: спасибо огромное всем тем, кто э, пришел в праздничный день, 7 января, в День Рождества на нашу площадь. Э, наша площадь веселым Рождеством отмечала этот праздник. В праздники приняли участие наши творческие коллективы, воспитанники воскресной школы Святоникольского храма, который расположен совсем рядом с нами. Настоятель этого храма поприветствовал всех собравшихся, поздравил с, праздник, с, с, с светлым праздником Рождества Христова. Ну а кроме всего прочего, безусловно, наша задача как культурно-информационного центра популяризировать народные традиции. И в веселом Рождестве мы увидели и традиции колядок, щедривок, и кроме всего всего прочего, веселый гурт ряженых, это и Маланка, и Василий, и Коза, и самое главное, символ праздника Рождества – это сноп пшеницы, дидух, благодаря прикосновению к которому все, кто к нему прикоснулся, в этот год должны быть счастливы, радостны и жить в достатке. О этих традициях рассказывали на нашем празднике. На нашем празднике было много детей. Это традиции, которую мы возрождаем, отдыхаем всей семьей. То есть праздник и для детей, и для взрослых, и для молодежи. Все в этом празднике слилось воедино, и народные гуляния, и катание детей на аттракционах, и конкурсы, и хороводы, и веселые песни. Надеемся, что мы подарили хорошее настроение в Рождество всем нашим гостям. Я буду продолжать эту эстафету. Ну, я уже сказала, что вот из ближайших праздников, кстати, еще хотелось бы отметить, что вот совсем скоро пройдет у нас мероприятие рождественские встречи, традиционное мероприятие, которое проводит. Ассоциация национально-культурных обществ Севастополя, с которыми мы тоже тесно сотрудничаем. В это Рождество они соберутся в нашем центре для того, чтобы национальное культурное общество поздравили друг друга на родном им языке, провели эту встречу. И на протяжении всего дальнейшего времени мы тесно сотрудничаем со всеми общественными и культурными объединениями, которые находятся у нас в Севастополе, не только в Севастополе, но и в Крыму в том числе. То, что что пройдет у нас совсем скоро, это большой праздник, который мы планируем провести на нашей площади. Безусловно, это веселая масленица с праздничным масленичным столбом, с народными гуляниями, пениями, хороводами и ярмарками. Поэтому приглашаем всех на масленицу к нам. Ну и, безусловно, продолжим э, наши мероприятия, которые пройдут дальше. Это и э, празднование э, весеннего женского праздника 8 марта. Мы подготовим к этому празднику хорошую праздничную э, программу, в которой говорится о любви к женщине и о том, какие замечательные женщины живут на этой планете Земля. И э, 200-летие Тараса Григорьевича Шевченко. Хотелось бы особо остановиться на цикле мероприятий, который подготовлен к этой... Знаменательной дате. А цей -рик нас... у нас уголошен и Шевченко. Да, традиционно наш центр станет местом проведения городского конкурса чтецов, где прозвучат произведения Тараса Григорьевича Шевченко. Мы проведем городской конкурс детских рисунков «Малявныча Украина» в память о том, что Тарас Григорьевич был не только прекрасным поэтом, но еще и замечательным художником. В нашем центре будет проведено... Будет книжная выставка, он был как пламя. Но еще один момент, который не особо приятно здесь об этом сказать. Сейчас совместно с телерадиокомпанией БРИС мы готовим запись телевизионных роликов с участием наших творческих коллективов, где будут тематические специально посвящены песни и ну, так, художественные телевизионно-художественные клипы, которые будут сняты с нашими творческими коллективами и будут посвящены творчеству Тараса Григорьевича Шевченко. А что с того выйдет, Я надеюсь, что все будет достойно и красиво, тем более, что наши творческие коллективы постоянно принимают участие и в митингах, в возложениях цветов к памятнику Тараса Григорьевича Шевченко. И в течение года проводят достаточное количество мероприятий и бесед, и лекций, которые сопровождаются музыкальными произведениями, Крім цього, хотілося б згадати, що в цьому році, 2014-му, ми відзначатимемо 70-річчя визволення України та нашого рідного міста від німецько-фашистських загарбників. Що до цієї дати, до цих дат ви готуєте у вашому центрі? Совсем недавно мы начали проведение фестиваля «Ради жизни на земле», который традиционно проходит не один день. Эти э, фестивали мы посвящаем э, Дню Победы и Дню Освобождения э, Украины и, безусловно, Дню Освобождения Севастополя. Так уж случилось, что э, как раз майские праздники 9 мая, День Освобождения Севастополя от немецко-фашистских захватчиков, также как в мае проходит освобождение Крыма от немецко-фашистских захватчиков, Первое из новшеств, о котором я говорила уже, это проведение фотовыставки «Портреты ветеранов Великой Отечественной войны». Портреты периода 1941-1942 годов – это документальное фото и портреты сегодняшних ветеранов на фасаде нашего центра. Это как бы стало достаточно символичным, потому что всех встречающих на нашу площадь, на все наши мероприятия встречают лица героев, не только отмеченных наградами, но и просто героев, тех людей, которые защищали нашу Родину, сегодняшний наш мирный быт, сегодняшнюю нашу жизнь. В рамках этого фестиваля также на нашей площади традиционно проходит выставка техники, военной техники, которую мы проводим вместе с мотогруппой «Красная армия». Безусловно, это полевая кухня, это концертная программа, тематические концертные программы, которые посвящены Великой Отечественной войне. Это «Песни войны» и «Песни о войне». В этой программе традиционно принимают участие лучшие творческие коллективы нашего города, ведущие солисты нашего города, ну и безусловно музыкальный центр Вооруженных Сил Украины. За что мы наши слова искренней признательности и надеемся, что в этом году это этот фестиваль также порадует всех наших гостей. Ну, відійдемо трішечки от від заходів. Чи ли какие-то изменения в работе ваших складовых библиотек и музеев в 2014 году? Таких вот особых инноваций у нас нет, потому что работа идет каждый день. Мы не можем сказать, что у нас что-то меняется. Мы постоянно улучшаем нашу работу. Вот сейчас, например, в нашем музее, единственном музее рыбаков, который на всей Украине единственный один, и мы его сохранили, несмотря на то, что это общественный музей, обновлена звуковоспроизводящая аппаратура. Есть возможность демонстрации видеоматериалов в наших выставках. Постоянно обновляются экспозиции. Мы очень Признательны всем рыбакам Севастополя и жителям нашего замечательного города, потому что экспозиция нашего музея постоянно обновляется, не далее, чем буквально несколько дней тому назад, я на личные клетке встретила пожилого мужчину. Я, к сожалению, не узнала его имя. Он шел с прекрасным кораблем, который был сделан из клешней краба. Я говорю: какой замечательный корабль! Он говорит: ваш музей несу пополнение экспозиции. Вот такие вот случайные подарки радуют нас каждый Дуже день. Приемно. И есть э, знаковые вещи, есть изданы книги нашими постоянными партнерами, нашими гостями, которые к нам приходят. Основатели музея, вот, э, и который в прошлом, в прошлом году получил имя его основателя Буряченко, пополняются новыми фотографиями, новыми реликвиями, которые приносят в наш музей, в надежде на то, что их увидят многие. И мы выставляем это в экспозиции, постоянно эти экспозиции меняются, пополняются. Наша библиотека пополняется не только дарами от частных лиц, но еще и Национальная библиотека Украины каждый год присылает нам достаточно, достаточное количество уникальных новых изданий, которые выходят в Украине. Их обзор делают наш библиотекарь, постоянно информируя об этом средствах массовой информации. Я знаю, что они много бывают и на телевидении, и на радио, рассказывают о наших новинках. А каким будет о ваших творческих коллективов? Большие планы у наших творческих коллективов. Самое главное, что мне хочется отметить, наши творческие коллективы на сегодняшний день пытаются постоянно обновлять не только свой репертуар, но и делать определенные постановки для того, чтобы я имею в виду и хореографические, и музыкальные произведения, с тем, чтобы они были востребованы, мы понимали на сегодняшний день, что у них все время есть что показать нового. Они стоят на месте, наши замечательный наш коллектив, детский коллектив «Атлантика», который, в котором занимается более 120 наших детей. Они принимали участие в нашей новогодней сказке. Замечательный коллектив на базе нашего центра – это коллектив, образцовый коллектив, вокальный коллектив «Маленький принц», который тоже несколько у них возрастных групп, и у них постоянно обновляется репертуар, они постоянные участники нашей программы программы, в том числе и новогодний. Наш замечательный коллектив, народный коллектив «Черевныти», который поет не только, скажем, исполняет не только фольклорные песни, но и популярные на сегодняшний день делают обработки песни украинских, русских авторов. У нас на базе нашего центра на сегодняшний день также творческие коллективы, которые знают весь город. Это и вокальный ансамбль «Ностальжи», это сегодня составляющей частью нашего центра стал знаменитый в нашем городе театр песни "Подворье". На нашей базе работает творческий коллектив "Златовир". Это молодые интересные коллективы. Также вот у нас вокальный коллектив "Нахимов", который базируется на нашей, на базе нашего центра. Наше общее сотрудничество, наши совместные проекты, я надеюсь, вы можете видеть не только в средствах массовой информации, но и в нашем центре. Достойно, мы сейчас провели новогоднюю кампанию, но говорят, Новый год не за горами и готовь сани, сани лето. Мы решили не ждать лета. Мы уже сейчас начинаем готовить следующую премьеру, следующие сказки, потому что надеемся на то, что это будет еще один большой успех нашего центра. Сейчас мы уже готовим с коллективами предложения к новогодней компании и к тем постановкам, которые у нас будут зимой. Но не забывая о том, что у нас есть еще наши традиционные мероприятия, мероприятия, которые мы проводим ежегодно, и то, что для нас очень значимо, это мы готовим новые программы к Дню города и, безусловно, к тому празднику, о котором я уже говорила, который для нас становится одним из важнейших праздников в нашей работе, это Дню рыбака. Ну, про це більш детально ми поговоримо ближче до свят цих. А мені залишається тільки побажати вам успіхів у всіх ваших починаннях. А наша перша у 2014 році відверта розмова добігла кінця. Я дякую за неї нашій гості. А з вами, шановні глядачі, прощаюся до наступної зустрічі на телеканалі Бриз.